Вітаю вас, шановні телеглядачі в ефірі телеканалу Миколаїв, як завжди, у цій порі, програма це вас хвилює. Питання безпритульних тварин Миколаєві порушувалося вже неодноразово. Що зроблено для того, щоб покращити ситуацію в місті та області, дізнаємось сьогодні. З величезним задоволенням хочу представити сьогоднішніх наших гостей: це Віктор Поліщук, директор комунального підприємства Центр захисту тварин. Вітаю вас на згостях. І Ельміра Галущенко, член ради громадської захисної організації Фенікс. Також вітаю вас у нашій студії, рада вас бачити. Тож говорити будемо про безпритульних тварин, про ту роботу, яка вже була зроблена, і що ще нас, нас очікує, щоб ліквідувати цю проблему, хоча б мінімізувати. Тож нам відомо, що у Миколаєві вже введений в експлуатацію пункт стерилізації та перетримки тварин, який знаходиться власне на балансі комунального підприємства Центр захисту тварин. Розкажіть, будь ласка, пане Вікторе про те, що вже зроблено. Після того, як почнете розповідати, я попрошу режисера, щоб нам показали фотокартки, які можна знайти в інтернеті. Тобто, власне, я сама не була на цьому підприємстві. Лише з фотокарток в інтернеті Понятно. ми дізналися із статті, що вже зроблено. Тож, що власне відбулося? Значить, ну, Почнемо з того, що Центр защити животних, основна задача Центру защити животних це рішення конфліктної ситуації. в городе между горожанами и животными. Uh -huh. То есть это безнадзорными собаками. Это основная наша задача. Почему? Потому что каждый горожанин знает, какое сейчас у нас положение. Действительно очень много собак бегает по улицам города. Ну, вот, поэтому... Объект, который сейчас находится на коминтерна 36, отстроен. Отстроен он полностью. Это э, клетки, карантин, изолятор для животных, которые мы будем вылавливать и вылавливаем уже 16 числа с улиц нашего города. Вот. Э, это операционные, две операционные, где врачи нашего центра будут делать операции по стерилизации животных. Вот. Также есть в зимнее время пункт передержки, где находятся клетки. В теплое время, потому что животные после операции в зимнее время им должна быть температура не меньше 19 градусов. Поэтому все эти условия нами соблюдаются. Вот. После операции собаки через два дня мы их переводим уже для дальнейшей передержки, для того, чтобы потом животное выпустить, посмотреть, как оно себя чувствует, как, чтобы уже действительно животное отправили на улицу в нормальном состоянии, чтобы швы после операции не загнивали. Вот поэтому ветеринарные врачи за этим наблюдают, смотрят. И после того, когда полный цикл проходит, это в течение 7 дней. Мы отпускаем животное на то место, где мы его взяли. Вот, оно уже простерилизовано. Обязательно мы делаем вакцину от бешенства. Это обязательная процедура. Ну вот так вот решаем вопрос именно... С хворым и творыном. Да, да. Вот именно с животными, чтобы не росло количество животных на наших улицах. То есть мы это все делаем гуманным способом, их отлавливаем. Поэтому, конечно, мы работали 16 числа в Центральном районе, сейчас эту неделю мы работаем в Ленинском районе убедительная, конечно, для всех, вот, кто смотрит эту передачу, просьба, чтобы люди не волновались. Ловцы, которые работают с животными, ни в коем случае они их не обижают. Вот можно будет посмотреть на фотографиях, как они... Ну, так на руки он их брал. Да, да, да. Ну, потому что все, все, кто работает в нашем центре, все любят животных. То есть был какой-то специальный отбор? Конечно, обязательно. Она, да, да. Людей. Отбирались люди, которые работали с животными. Вот. Нам помогли общественники. Эльмира Бахтияровна участвовала непосредственно в отборе людей. Очень много отобрано было людей к нам в штат с общественников Феникса. Вот. Это волонтеры. Вот, то, люди которые, и, которые, да, не, да, не да, просто да. Да, люди, которые, да, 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 да. которые действительно э, знают, как общаться с животными, как э, знают ну, полностью работу с животными. Конечно, те специальности, которые я уже вот назвал ветврач, кинолог, э, фельдшер, это специальности, то же самое повезло нам с ветеринарным врачом Ольгу Юрьевну. Мы взяли на должность главврача человек, который выполняет работу и фельдшера, и врача, и главврача, и чуть ли не санитара. То есть она живет этим у нас на Коминтерна 36. Ну вот, она за, каждое животное переживает. Поэтому повезло нам, конечно, с врачом. Взял, взяли также на работу кинологов, которые будут непосредственно тоже работать с животными. Почему? Потому что не всех мы будем возвращать на улицы, а будет отбор собак, очень хорошие есть собаки. Вот даже вот у нас сейчас на данный момент 4 таких претендентов именно в хорошие руки, чтобы отдать, чтобы они охраняли территорию. А для того, чтобы уже когда человек пришел к нам в центр и выбрал собаку, чтобы хотя бы минимальные знания, там, команды. Ну, вот, вот поэтому вот кинологи с этим работают. Также они будут работать, э, планируем, чтобы обязательно они проводили э, занятия в школах, в э, учреждениях, вот, объясняли, потому что одни люди э, помогает, любят да? животных да. и жалко животных, но другие их боятся, допустим, знаете, вот поэтому нужно проводить работу, чтобы не было у нас такого, как э, были такие случаи массовых отравлений собак, поэтому чтобы все это искоренить, чтобы это все э, минимально все свести на нет, чтобы э, Вот должна робота будь-вот кінолога угу. величезна спасимо. Ми ще з вами будемо розмовляти. Пані Льві, розкажіть, будь ласка, ні для кого не секрет, що директор цього комунального підприємства, що поки він почав працювати, декілька раз мінявся. І постійно в суспільстві були якісь негативні відгуки і про роботу директора, і власне про це підприємство, що навіть коли воно не почало працювати, як вам співпрацюється з нинішнім директором? І чи взагалі є взаємодія? Ну я вже так зрозуміла, що є, і дуже велика взаємодія, але хотілося б почути власне з ваших вуст, що робиться, от ось з погляду громадської діяча. Ну, я хочу сказать от имени громадской именно общественной организации Феникс, что мы очень благодарны, что директором все-таки этого предприятия стал Виктор Леонидович, потому что у нас полное взаимопонимание. Мы работаем в тесном сотрудничестве. У нас одни и те же задачи, и слава тебе Господи, что они у нас начали получаться. Потому что Виктор Леонидович понимает правильно задачу, которая стоит перед этим коммунальным предприятием. Мы всячески. Помогаем и будем помогать, потому что мы тоже хотим, чтобы в городе было тихо и спокойно, чтобы наши улицы, чтобы наши улицы были свободны от бездомных животных, чтобы наши люди ходили по, по городу, не боясь этих бездомных стай. Мы же понимаем прекрасно, что если даже мы простерилизуем все 100% собак, на улице города все равно через какое-то время опять улицы заполнятся бездомными животными, потому что люди должны сами это понимать. Они не должны, они самая главная задача, которую мы ставим себе после стерилизации, это воспитание, воспитание сознания человека. Если человек не будет понимать, что свое домашнее животное нужно стерилизовать точно так же, как и бездомное, что то, то поколение, которое будет расти от его домашнего животного, он будет выносить на рынок а с рынка оно опять пойдет на улицу, и я вас уверяю, это с 200% гарантия. Максимум из 5-6 щенков пристраивается 1, 4 и 5 отпускаются гулять в свободном выгуле. Это тоже, это опять начинается та же самая ошибка. Вот поэтому я хочу сказать, что, что людям, что нужно самим перестраивать свое сознание. Для того, чтобы это сделать, мы, мы вот, у нас есть очень хорошая программа, называется Биоэтика. Программа направлена на то, чтобы воспитать в детях гуманное отношение к животным, правильное поведение, правильное обращение с животными. Сейчас мы эту программу пытаемся запустить в школах. Программа очень интересна. Она рассчитана на то, что в течение 10 лет каждый ученик в первом классе прослушал информацию, во втором классе перешел в третий класс, в третьем классе прослушал информацию. И так за 10 лет у ребенка э, сформируется сознание, что свое, даже свое животное нужно правильно воспитывать, правильно относиться к нему, не говоря уже о бездомных животных. Вот э, я так думаю, что с помощью нашего коммунального предприятия, с помощью всех граждан нашего города, мы все-таки сделаем эту большую программу, запустим ее, мы ее э, реализуем. И думаю, что лет через 10 у нас уже будет настоящее общество, сформированное общество, которое будет понимать, что, домашним, что как к домашним, так и бездомным животным нужно относиться гуманно. Порядок в наших улицах начинается с нас самых классных. с себя, и все будет гуманно. правильно, так. Правильно. Так. вот, чтобы не повторять ошибки, которые мы совершили, вот эти, совершали все эти годы, и продолжаем мы сейчас их совершать, чтобы это не повторять ошибок, надо людям самим задуматься над тем, как же они лично относятся к своему животному животному своему, животному, который это живет у них во дворе, животному, который живет у них на улице. Каждый должен понять это в своем сознании. Скажите, пожалуйста, за для вас у Бог, а за какому кому удалось все таки наладить работу коммунального предприятия, что уже мы бачим конкретные результаты, вот в этом в эксплуатацию уже в один подростков? Украина должна знать место своих героев. Есть же люди, которые улучшили максимум зусиль, Громадские деятели. Вот, власне вы правильный директор, правильный человек на своем месте. Дело в том, что э, нам в этом вопросе очень сильно помог мэр нашего города угу. Юрий Савич. Потому что, если бы, допустим, не его вот, действительно позиция, человека, который любит свой город, и знает это, что что происходит на улицах нашего города. Поэтому им конкретно была поставлена задача, и те сроки, которые э, озвучивались, они, э, то есть объект был еще запущен э, именно Коминтерна 36 в декабре, как э, и обещали. Вот просто не было вот этого перерез, перерезания ленточки, то есть вот, вот этого не было. А на самом деле мы потихоньку работали, мы отлавливали животных, мы стерилизовали э, ввиду того, что у нас не было ветеринарной э, практики, еще разрешения на практику. Мы заключили договора с частными ветеринарными клиниками, они пошли нам ну, на наши условия, которые мы продиктовали им, будем говорить так. Это э, секрета никакого нет, это э, вет э, больница. Талисман, вот, замечательный врач, который понимает о том, что нужно помогать, вот, за чисто символическую цену. Она нам стерилизует животных, помогает нам в нашей работе. Вот, поэтому и департамент, и мэрия, то есть вы понимаете, все, все участвовали в, этом, в этой работе, общественники. Вот. Общественники, работа, когда приезжают, допустим, мои ловцы и отлавливают в районе собак по заявкам, это одно. Приезжают, допустим, там 2-3 собаки в таком-то районе, приезжаем, они мигрируют, они ходят, то есть их нет. Работа с фениксом, ну, допустим, с общественниками. Приезжаем на место, когда идет заявка от них, обязательно стоит волонтер, Обязательно стоит человек, который покажет, какую нужно собаку отловить. Вот, поэтому помогают все. Теперь наша основная задача, получив вот эту помощь, получив вот этот объект, действительно не то, что показывать свою работу, а выполнять ее четко, нормально и решить вот эту вот проблему, когда говорят, проблема. Бездомних собак, которые вот, ведуть себе агресивно, да, може бути это проблема. Ну, вона рішама. Почти? Якщо є ко додаток подякувати комусь. Это да, ласка. есть очень большую благодарность, конечно, ну, мэру, само собой, большую благодарность, потому что Юрий Саич, если бы не его воля, если бы не его желание, то проект бы еще долго, может быть, бы не запускался. А так как он дал слово перед своими согражданами, он его выполнил. Это ему большая, большая, большая благодарность от имени всех зоозащитников города. Очень хочу поблагодарить, лично я хочу поблагодарить Владимира Германовича Корчагова, руководителя управления экологией. Потому что если вы видели, на наших улицах появились билборды. Сетила, где вы видели, да? Я не знаю, может быть, наши граждане тоже видели, появились наконец-таки на улицах билборды, сети лайты, которые говорят о том, что нужно стерилизовать, разорвать этот порочный круг, стерилизовать своих животных. Вот так вот, именно ему, благодаря ему, появились эти сети лайты. Мы их, мы их разработали, мы их отпечатали. А сама реклама, сама аренда этих билбордов, она очень дорого стоит. У нас, как у зоозащитников, которые существуем, мы существуем только на взносы граждан или на, на помощь, благотворительную помощь граждан, нас никто не финансирует из бюджета, никаких дополнительных, у нас нет постоянных спонсоров, то сама аренда этих билбордов обошлась бы очень дорого. Мы, мы не потянули бы такую работу на себя. А вот благодаря Владимиру Германовичу Корчагову он нам дал эти площади, разместил эти Light, и все это пока делается бесплатно. Мы ему вот предельно за это благодарны. Мы эту поддержку ощущаем постоянно Каждый день эту поддержку, то, как сказал уже Виктор Леонидович, что когда приезжают, приезжают его работники на отлов собаки, мы обязательно согласовываем все их действия, и наши волонтеры стоят на месте и ждут, когда приедут, чтобы помочь им, чтобы не тратить время, не тратить э, энергию лишнюю. Мы сами уже готовы этих собак. Мы знаем, где они находятся, сколько их, в каких объемах они. Мы все это знаем. У нас все это уже давно-давно учтено. И мы всячески будем и помогаем, и будем помогать. То, -то у вас есть взаимодействие, это то правда. Да. А, запитание от нашего дописывающего в Фейсбуке. А, моя дети ходит до детского садочка номер 133, что в корабельном Районі. На території садочку, власне, самого садочку постійно знаходиться великий собака, чи можна його звідти забрати і хто буде нести відповідальність, якщо мою дитину, не ну, дай Боже, ця собака покусає. Ну, власне, телеглядачі задають запитання. І дуже добре, що є ефіри, яких ви, власне, така інтерактивність можна і почути відповідь. Від того, що ми почали тільки 16 числа, вже офіційно почали відлог животних. Тому, звісно, зараз. мы не сможем сразу отловить вот, в течение месяца даже, там, допустим, двух. Поэтому мы в первую очередь сейчас работаем, нам дали, спустили график с департамента, и в первую очередь мы отрабатываем территории школ и детских садиков. То есть уже центральный район мы отработали, Ленинский район мы отрабатываем. Это школы в первую очередь и в первую очередь садики. Поэтому я у вас обязательно возьму адрес вот, и вот такие вот заявки, где действительно находятся агрессивные собаки, мы их отрабатываем вне всяких графиков, а сразу выезжает экипаж на место и отлавливает данную собаку. Поэтому я выпишу у вас детский садик, этот, и завтра приедем, посмотрим, может быть, даже сегодня, в конце, во второй половине дня, приедем, посмотрим на это животное. Вот. Но ну, еще хочу сказать то, что сталкиваемся с тем, Особенно это касается вот микрорайона Северной. Угу. Да, там большое количество собак, но те заявки, которые приходят к нам с ненавистью такой, что это собаки агрессивные, что приезжаем, совершенно другая история. Сталкивается с тем, что, допустим, эти собаки не нравятся одному человеку, который живет в этом жилом массиве. Вот. А остальные, наоборот, люди... Говорят, что они ведут себя нормально. Вот, поэтому мы приедем на любую заявку. Не нужно делать ударение на то, что собака агрессивная или там... Ну, вот, да? власне, от, э, корис... ну, просто, тут не пишут, что она агрессивна, просто э, женщина не знает, чи потр... ну, может так вот, чтобы на территории детского садочка находилась собака. Конечно, нет. Детские садики должны быть ограждены, во-первых, чтобы туда не, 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 доступ не было, ни э, человек, чтобы туда не заходил лишний, тем более там собаки. Поэтому это вопрос, в первую очередь, к руководству садика. Вот, по о том, как угу. он огражден. Вот. Ну а все остальное был конкретно вот, задан вопрос, и мы его отработаем. То -то, а, шановный допустим, кто написал это запитание, то, будь ласка, дивитесь. Дуже оперативно відреагували. А, продовжуємо продовжимо наш ефір. Я пропоную зараз подивитися сюжет моєї колеги а, Галини Щербу про чіпування. Власне, ця тема вже неодноразово піднімалася в нашому місті. Я бачу, ви сьогодні не спустими руками, покажете, розкажете. А власне зараз я хочу вам запропонувати і подивитися, як все це проходить на власні очі. Бути чи не бути, ось у чому питання, коли йдеться про чіпування тварин. Миколаїв поки єдине місто в Україні, де реєстрація домашніх улюбленців обов'язкова. Тож Дмитро, власник англійського кокер-спаніеля на прізвисько Тор, завітавши до Миколаївського центру захисту тварин, вирішив однозначно. Процедура реєстрації животних є обов'язковою, Плюс це забезпечить животне пакети, Тобто його буде проще знайти, Якщо його потеряю, якщо вкрадуть животне. Плюс проще намного виїзд за Если едешь Якщо їдеш то путешествовать, путешествувати, ще что то можна брати животное з собою, Это намного упрощает все всі вещи. Спостерігаючи за дівчиною у білому халаті яка зайнята підготовкою до процедури, Тор, здається, почувався не у своїй тарілці, але фельдшер Олена Мазуренко запевнила присутніх у марності будь-яких хвилювань щодо вживлення Взагалі не ріден приживається до животному, існує всю життя з животним. Ну, подальше. И он размером с рисовое зернышко, э -э -э силиконовые оболочки. Приживается, обрастает тканями и все. Все замечательно. Животное не чувствует его. Манипуляция заняла декілька секунд. Тор перенес ее не зворушно, как личить истинному английскому джентльмену. Вы же видели, никакой реакции не было животного. То есть абсолютно не дернулся даже ничего. абсолютно безболезненно все прошло. Поки відбувається реєстрація тварини, Інформація про історію питання. Чіпування це сучасний метод ідентифікації, який існує у світі більше 20 років. Практично вся Європа чіпує домашніх тварин, і це вже стало такою ж нормою, як вакцинація проти сказу, тобто обов'язковою. В першу чергу необхідність чіпування своїх улюбленців виникає у тих людей, хто часто подорожує з ними. 2010 року до країн Євросоюзу заборонено ввезення нечіпованих тварин. Важливим аспектом на користь чіпування є також індивідуальність ідентифікації і собак. Наявність електронного чіпа вкрай важлива для виключення підміни елітних тварин на виставках і під час подорожей всередині країни. Чіп не містить ніякої інформації про тварину, лише персональний 15-значний цифровий код. А для зберігання інформації про звірятку та його власника використовуються національні електронні бази даних чіпованих тварин. Если собака является, ну, есть прочипирована, ее невозможно перепродать, потому что чип проверяется непосредственно во всех клиниках города, любой страны и мира. То есть по, по чипу, когда мы чипируем собаку, э, регистрация проходит в единой базе чипированных животных Украины. Сюда вносятся все данные владельца и данные собаки, вплоть до фотографии. Кроме того, тварину можно зарегистрировать на ряде международных специализированных сайтов. Это поможет идентифицировать ее у будь-якій точки земной кули. Вот так вот выглядит регистрационная карта в единой базе чипированных животных Украины. Здесь находится непосредственно номер чипа собаки, дата чипирования, ну, собака, кот, порода, пол, окрас, кличка дата рождения собаки, вносится фотография по желанию клиента, если такая имеется. Дополнительные сведения, то есть это те необходимые сведения, в случае чего потери собаки или кражи собаки, если ну, обратились. Ветклинику проверить собаку на наличие чипа. Ветклиника проверяет, ему сразу вот выдает и могут сразу найти хозяина. Тут написан адрес владельца и номера телефона. Номеров телефона может быть много. Это очень удобно и легко, потому что очень много собак теряются. Люди знают о том, что собака может быть прочипирована, идут в ветклинику, проверяют, а чипа нет. Если чип есть, очень легко найти хозяина. Буквально за полчаса. Після заповнення анкети власник тварини отримує свідоцтво про реєстрацію чіпування. Саму процедуру можна виконати у будь-якій ветклініці міста, а також у Миколаївському центрі захисту тварин. То есть мы подавили себе сюжет. Скажите, пожалуйста, в вашем центре, который вы очолюете, что-то подобное проходит? чипывание вот как раз показали, это наш центр, который находится uh -huh. именно отдел регистрации животных. Это адрес образцова 1 2 Вот где я снимался данный сюжет. И показали, это как раз наш фельдшер делал операцию, инъекцию чипирования животного. Вот. хочу сказать единственное, что это безболезненная операция. Вы обратили внимание, насколько с какой любовью вот хозяин смотрел на животное, он, он переживал больше, чем эта вот собака, которая ждала, что своего этого микрочипа. Поэтому, когда эта операция произошла, то Хозяин был до такой степени доволен, вот, что, что это безболезненно. что обычно, когда говорят, что чипируют, это значит, ну, чуть ли, знаете, там что-то что страшное. Что страшное, да, ничего страшного нет. Я в студию взял как раз, ну, в сюжете, ну, это было показано. Ну, я взял вот таких вот небольших размеров сам шприц. В котором находится то рисовое зернышко, о котором говорили, это даже не рисовое зернышко, там четверть этого рисового зернышка. То есть, тут, само тут и находится? Да, так? да, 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 да. Вот. И вводится в холку собаки, она э, не чувствует. Ничего не вот. все нормально. Да, зато, зато животное защищено. Вот. Действительно и воруют собак, и бывает то, что я все время привожу пример. Это Новый год, когда у нас спускают салюты, и бедные животные, которые находятся на улицах, допустим, выходят с хозяевами от вот этих всех звуков, которые происходят от фейерверков, они просто пугаются и убегают. И потом в течение месяца-двух нам постоянно звонят: "Помогите найти животное". Мы с большим бы удовольствием бы помогли найти это животное. Ну так и часто. Об, Значит, Конечно, опасного. да, да. Показали в сюжете сканер. Мы сканируем животное, вот, и видим э, данные хозяина, где он находится, где он живет. Сразу э, отзваниваемся, говорим, что ваше животное, вот, ну, причину узнаем. Вот нерадивых, конечно, хозяев ждет наказание за то, что человек держал животное, а потом выгнал его на улицу с ними будет как-то вот, ну, совершенно по-другому будем общаться разговаривать то есть животные должны быть защищены и вот это Он вот в данный, свои, в данный да? момент в данный момент вот именно чипирование вот этим вот чипом это защита животных. Дякую. Наш эфир практически завершился. Буквально несколько слов, понять Эльфирова. Я, да, я хочу сказать еще раз, если меня слышат сейчас, допустим, директора школ наших, мы согласовали с управлением образования эту программу «Биоэтика». Эта программа именно направлена на то, чтобы люди не повторяли вот этих ошибок, о которых мы сегодня разговаривали, чтобы люди знали, как правильно себя вести с животным, понимать его поведение и правильно на него реагировать. Все это дает наша, наш проект «Биоэтика». Он сейчас Сейчас, например, запущен уже в детских библиотеках системы, системы детских библиотек, детских библиотек нашего города. Вот, директор Виктор, Наталья Викторовна 7 лет. Уже в детских библиотеках проходит наша программа. Теперь мы пытаемся и планируем запустить ее во всех школах. И очень прошу поддержки директоров школ. Мы эту программу будем рассылать по школам, будем рассказывать, но без поддержки мы ничего сделать не сможем. Поэтому моя огромная я Я думаю, вам все вдастся, потому что команда, я вижу, классно, все обовязково, обовязково продолжать. Можете в тому ж дусі. Так єдине, що хочу вам сказати. Спасибо Дякую большое. за те, що прийшли сьогодні. У нас в гості. Думаю, нашим доглядачам також було дуже цікаво і дуже корисно і пізнавально. Дякую за те, що протягом цього часу були з нами. На все добре.